out of here. Сейчас будет.
Добрый вечер, уважаемые болельщики. Рад вас приветствовать на очередной серии игр Башкирской хоккейной лиги. Сегодня в рамках очередного тура сыграют команды 19:45, скрестят свои клюшки команда ООО «Баш-РТС», башкирские распределительные тепловые сети, против команды «Уралец». А в 21:15 сыграет АО «Бэск» и хоккейный клуб БГК. Вашему вниманию составы участников. Представим гостей номинальных. Это команда «Уралец». Пара голкиперов. Номер 1 Алмаз Хасанов. Номер 11 Рустем Ахунов. Евгений Ахмадулин играет под номером 2. Рустем Мусабиров номер 5. Юлия Краснова номер 6. Александр Мельников 7. 8 Меркулов Александр, 10 Сергей Иванов, Долбань Григорий играет под номером 12, Денис Назаров 13, Хабир Кельмухаметов номер 17, Камиль Гулов номер 18, Евгений Астафьев играет под номером 19, Альберт Газизов 21, 24 номер в составе команды «Уралец» Камиль Ахунов, под номером 29 играет Антон Матрёнин, Илья Трейрер номер 31, Аглям Юлгильдин 41 номер, Илья Джиганенко играет под номером 68, 78 Максимов Дмитрий, 85 Ильдар Сафин, 97 Косарев Алексей, номер 99 в составе команды «Уралец» Степан Полянский. Вашему вниманию представляется состав команды распределительных тепловых сетей. Голкиперы: Шейхудинов Альберт номер 30, номер 1 Вадим Вильданов. Полевые игроки: Искандер Яникеев номер 5, 7 Андрей Печерин, 8 Никита Орлов, 9 Роман Хаматханов, под номером 10 играет Андрей Чернов, 11 Алимжанов Кайрат, 12 Рустам Латыпов, 13 Дамир Мустафин, номер 17 Денис Ахунов, Данил Матвеев играет под номером 21, Айдар Халилов 41, Виктор Воздвиженский с номером, небольшая поправочка здесь. Сейчас обращусь к составу участников. Прошу прощения, уважаемые болельщики. Да, есть здесь небольшая накладка, подправлю у себя. Под номером 41 также играет Айдар Халилов. Едем дальше. Альберт Гаянов номер 69, 77 Альберт Минигулов, 78 Виталий Филатенков, 83 Александр Харитонов, 87 Александр Зайцев, номер 88 Эдуард Вахитов, и замыкает полевых игроков Илья Макурин под номером 99.
Матч начался. Башкирские распределительные сети против команд устремляются в атаку. Для тех, кто, возможно, только подключился, не знаю, у нас Уралец играет в форме белой, по левую руку от нас и, соответственно, правые распределительные тепловые сети. Давайте немножко поддержим его по ходу встречи. Сообщение: болейте за свои любимые клубы, возможно, за кого-то индивидуально игроков, и обязательно лучшие сообщения в чатике мы зачитаем. Так, у уральца зону здесь РТС отыгрывается, но уралец все-таки в покое голкипера команды обороняет ворота. Альберт Шейхудин у команды РТС, а вот сегодня выступает в составе команды уралец Рустем. Немножечко обратимся к турнирной таблице, подведем по результатам третьего игрового дня. На первом месте Транснефть Урал, набравший 9 очков, 27 к ним. Да, я был приятно удивлен, как сейчас
Сальдинов, но по футбольному, да, практически отбил игровой снаряд. Здесь увидел он, что по направлению движется в шлем, подставил лоб и так вот оригинально по футбольному все-таки ответил. Двигаемся дальше. Команда Транснефть Урал набрала 9 очков. Мы уже об этом сказали. На первом месте держится эта команда. На втором идет Камсин, Россия по Республике Башкортостан. Опасная распределовой сетей. Здесь вторым темпом еще пытались добить игроки в темной форме, но перехватывают белые. Мы наблюдаем в центре. Через так развить не получается, но тут же повторным темпом шайба у Агляма Юлгильзена. Игра остановлена. Получается, но тут же на втором месте идет команда УФСИН, России по РБ. Шайба. Также, но забито 18 шайб. И на третий момент идет команда Уралец с 4 очками в личном зачете. Поговорим о прошедшем дне, что предстояло этой встрече. Ну, обо всем по порядку, немножко насладимся прекрасным хоккеем, а уже да, будем как-то выстраивать взаимодействие с вами. Проблемы со звуком пропадают. Да, ранее тоже поступали такие сообщения. Пожалуйста, уточните сейчас, решить со звуком или по-прежнему есть какие. Напишите в чатик, пожалуйста, буду вам очень признателен. Обратную связь. Команда Уралец. Джиганенко неплохо бросил. Там в партнерах был Матрёнин, но как-то вот не совсем правильно поняли хоккей. Наблюдаем с вами за очередной атакой. Джиганенко в зону зашел, но вынужден на минуту мы устраним.
Раз, два, три, четыре, пять. Проверка звука. Раз, два, три, четыре, пять. Да, продолжаем мы вести свой репортаж с Уфа-арены. Встреча команды Баш-РТС и Уралец. И вот так вот бывает иногда досадно, дорогие друзья. Да, что технические моменты иногда слегка подводят нас. Ну и вот сегодня, как назло, мы в эти же моменты пропустили в плане аудио звука, да, 3 заброшенные шайбы от башкирских распределительных частей, но благо исправили все моменты на ходу, на лету и можем продолжить дальше. Авторами заброшенных шайб стали у нас Виталий Филатенков, номер 78, также Альберт Минигулов отличился 77 и уже крайнюю шайбу, по крайней мере на тот момент, когда мы отсутствовали, оформил Андрей Чернов, номер 10. 3-0, вот так вот быстро РТС расправляется пока с уральцем, не побоюсь этого слова. Более того, у нас в составе уральца Иванов находится на скамейке штрафников, играет этот коллектив сейчас вчетвером. Еще 1,5 минуты до выхода Иванова, ну а мы пока наблюдаем за атакой уральца. В зоне соперника закрепиться у белых не получилось. Тут же перехват. Вот обратите внимание, на синей линии сейчас буквально на ошибки не подловили распределительные тепловые сети своих соперников. Как и предыдущие шайбы были оформлены у РТС, но здесь, благо для уральца, начинает отыгрываться этот коллектив. И наблюдаем на повторе взятие ворот от команды белых. Илья Джиганенко, номер 68, отличается в моменте. Казалось бы, на синей линии буквально только что у нас едва не подловили уральца команду Баш-РТС на ошибке, но тут же берет в свои руки ситуацию Илья Джиганенко и делает счет на табло 3-1. 6 минут остается играть до окончания первого периода. Айдар Халилов пишет нам: починился звук. Спасибо, Айдар, за обратную связь. Иногда она очень важна. Кому как бывает, можешь подумать, что звук-то есть, а его на самом деле. А вдруг и нету. Так, с турнирной таблицей мы с вами определились, переговорили на эту тему. Также хотелось отметить предыдущие встречи этих коллективов. Пока уралец пытается у нас отыграться, вот опять РТС сейчас уже допускает ошибку на выходе из своей зоны, но благо для этого коллектива все складывается удачно. Продолжается атака. Филатенков заходит слева, бросок на месте. Рустам Ахунов. Шайба зафиксирована, рефери игру останавливает. В прошлых встречах своих коллективы команды Уралец сразился с АО Транснефть Урал. Игра завершилась со счетом 1-10 в пользу нефтяников. В команде Уралец отличился также Илья Джиганенко, забив одну шайбу с передачи Евгения Ахмадулина. А здесь у нас опасно, в горизонтальном положении оказываются игроки. Ну и вот также хотелось бы отметить, что на прошлой неделе в матче Баш-РТС играла с командой БГК. Сыграли они со счетом 2-1 в пользу Баш-РТС. Хотелось бы также сказать, уважаемые болельщики, что в основное время игры не был выявлен победитель, и уже у нас матч перешел в серию штрафных бросков, так назовем, по буллитам, да, выиграла команда РТС. Первый гол забил нападающий Альберт Минигулов, вот ответную шайбу в команде БГК Денис Хамудинов. Длинная передача по диагонали проходит, и есть определенное возмущение у болельщиков, да, по поводу того, как отреагировал на этот момент судья, но благо игра продолжается. Хоккей прекрасный, настроение огонь, воскресенье, вечер, звук в порядке, едем дальше.
3,5 минуты поиграем еще в первом периоде. Для тех, кто, возможно, только присоединился к нашей трансляции, напомню, что играем мы в формате 3 периода по 17 минут. Ну и если так, счет при равном счете, последние минуты они уже будут фиксироваться, браться по контрольному секундомеру, соответственно, в чистом эквиваленте времени. Иванов. Заход был неплохой, да, но вот здесь защита не позволила подобраться близ ворот Альберта Шайхутдинова. Несмотря на всю возможность и желание команды РТС выйти из своей зоны, пока уралец по-прежнему продолжает контролировать снаряд. И здесь один из главных бомбардиров этой команды Аглям Юлгильдин. Сейчас на ваших экранах. Шайбу уступил уралец. И уже мы наблюдаем с вами развитие событий в зоне белых. РТС за короткий промежуток времени оформили 3 шайбы. Ну и так вот, конечно, интересно будет понаблюдать. И поднята рука арбитра. Будет у нас удаление, пока Юлгильдин. Касание распределительных сетей. И игра остановлена. В меньшинстве останутся тепловые сети. И сейчас для уральца отличная возможность поиграть в формате 5×4. Поиграть в формате 5×4 и как-то внести корректировки в счет в этом матче. Долбань. Перевод на Юлгильдина. Прошу прощения, там у нас находился Камиль Ахунов на острие атаки в зоне пятака. Джиганенко на точке вбрасывания. Да, слегка торопится, уже так рвется в бой Илья. Наброс на ворота, и, казалось бы, будет сейчас подставление, но нет, помогают защитники. Здесь в данной ситуации Альберт Гаянов пододвинул шайбу поближе к Альберту Шайхутдинову для того, чтобы последний ее понадежнее зафиксировал. Вбрасывание в зоне темных. Джиганенко шайбой. Показал обманным движением, что будет сейчас отдавать назад, но нет, сам прокатился. Бросок средней зоны. На месте Шайхутдинов. Продолжает развиваться атака. И обратите внимание, как плотно закрепились белые сейчас в обороне. Но нет, тут же допускает ошибку. И выход уже 2 в 1 защитника у команды РТС. Да, до последнего тянул, делал передачу Роман Хаматханов. Но, возможно, в этой ситуации, анализируя ее в прошедшем времени, может быть, и можно было, конечно, бросить Никите Орлову. Ждал партнера до последнего, надеялся. Ой-ой-ой, Джиганенко на дубль пошел. Бросок не точно. Секунда. Первый период окончен. 3-1. Немножко прервемся. И совсем скоро будем в эфире. Я про пораньше приехать, я говорю. Я говорю, нужно было пораньше приехать. Он говорит, Татьяна, говорит, короче. Я говорю, ну приедьте один пораньше.
Продолжаем двигаться дальше. Максимов владеет игровым снарядом. Второй период, 17 минут. Нас ждет прекрасного хоккея, сдвинутые ворота. И решение рефери. Взятие ворот состоялось, да? Нет, на точке вбрасывания реф. Видеоповтора у нас как такового для судей нету. Смотрим на повторе на своих мониторах. Ну да, здесь, несмотря на то, что все-таки шайба побывала, да, в створе, ранее по каким-то причинам ворота были сдвинуты и, соответственно, шайба не засчитана. Харитонов неплохо набрасывал, но и Рустем Ахунов надежно обороняет створ своих ворот и шайбу надежно фиксирует. Да, хотелось бы также отметить, дорогие друзья, что вчера у нас был день рождения клуба Салават Юлаев. Да, я понимаю, что он к данной лиге никак не относится, но тем не менее это наш главный клуб в Республике Башкортостан. Собственно, в городе Уфа. Все мы его любим, смотрим матчи, независимо от того, какую лигу наблюдаем в данный момент. Да, и также хотелось бы поздравить, именно 25 ноября 1961 года было, можно сказать, рождение клуба Салават Юлаев. Ну и сквозь года Салават навсегда. Вот здесь такие приятные слова я тоже увидел от болельщиков. Вчера же сумел этот клуб поздравить и своих болельщиков в домашнем матче, играя против Трактора. Одержали они уверенную победу со счетом 4-0. Завершилась эта встреча. И знаете, что самое интересное, даже есть у меня знакомые друзья, которые приехали именно с Челябинска, чтобы посмотреть на этот матч, заодно попутные в гости ко мне. И вот с таким настроем мы вместе приходили на эту игру, что они болели, говорили, Трактор одержит победу, и, к моему удивлению, в день рождения клуба Салават Юлаев 4-0 с таким счетом. Неприличным, наверное, для континентальной хоккейной лиги. Была победа Салавата. Тем самым поздравил своих болельщиков. Ну ладно, заговорились мы здесь немножко, потому что отвлеклись от основной игры, пока у нас с РТС наблюдаем за развитием атаки от нее. Так, шайба на синей линии, контролирует ее Никеев, наброс на ворота неплохо, но блокирование получается. Этот наброс, потому как препятствовал ему защитник, и здесь уже Орлов с левого фланга своим ловким щелчком заставляет шайбу пересечь синюю линию ворот Рустема Ахунова. Счет становится 4-1, плюс 3 по-прежнему ведет команда РТС, как, собственно, и было это изначально после быстрых заброшенных шайб в первом периоде. Шайба на точке вбрасывания. Продолжаем наблюдать за интересным хоккеем. Далее Ахунов заходит справа, но тут же под плотную атаку, опеку попадают защитников, не дают они ему пробраться. Смена голкипера в команде «Уралец» на смену своему коллеге Рустему Ахунову. Оборонять ворота выходит Алмаз Хасанов. И как досадно сейчас у Антона Матрёнина не получается в районе пятака поймать шайбу, сделать бросок, срывается буквально с крюка. Очень выгодная позиция была у Антона. Находился он буквально в нескольких метрах от Шихуддинова, голкипера команды РТС. И в теории вот этим подставлением, подправлением
мог реализовать еще одну шайбу. Джиганенко опять в очередной раз словно магнитом притягивает себе белый шлем Альберта Шайхутдинова шайбы. Но в хорошем смысле, наверное, для него, да, потому что лучше уж их притягивает шлем, чем куда-то они будут там заходить за синюю линию ворот. Что-то невероятное сейчас демонстрирует Альберт Шайхутдинов. Нам пара таких сильнейших, мощнейших бросков он отражает, и в горизонтальном положении уже буквально переводили его. Но здесь однозначно нужно выдохнуть, потому как очень уж так большая концентрация ударов. Матрёнин на ваших экранах, слева бросок в домик, но и тот закрыт у Альберта. Все в порядке, на контроле, активизировались белые, и сейчас как-то уже после очередной пропущенной шайбы Матрёнин на ваших глазах, снова бросок, и снова Шайхутдинов на месте. Распределительные тепловые сети пытались провести атаку, но вот пока ничего не получилось. На всех парах Максимов врывается в оборону. Прекрасный дриблинг нам демонстрирует. Буквально троих игроков он сейчас обыграл. Пришлось бросить с неудобной руки, но этот бросок оказался неточным. Да, общается здесь как-то на какую-то тему интересную. Краснова сейчас подкатилась к капитану команды РТС. И что-то обменялись так несколькими словами. О чем беседовали, конечно, нам останется пока неизвестно. Минигулов за воротами. Альберт дальше отправляет на синюю, на Гаянова. Гаянов. На центр здесь на левом фланге уже Хаматханов. Еникеев замыкает на синий. В теории, наверное, можно разыграть через него. И вот, да, недопоняли немного друг друга партнеры. В то время как Еникеев находился ранее на этой позиции. Но потом принял решение Югелин. Бросок. И браво Шайхутдинов. Где-то в амуниции, да, в щитке затесалась у него шайба. И, соответственно, у нас очередное выбрасывание, игра остановлена. Джиганенко от уральца поборется. На короткое мгновение оставил шайбу за собой, но тут же ловкие оппоненты были с этим не согласны. В средней зоне уже игровой снаряд у нас Джиганенко снова. С ним на синей линии ожидает Матрёнин и Ахунин. Ждут, когда уже Илья зайдет в зону соперника. Антон Матрёнин, можно бросать с этой позиции. Шайхутдинов отражает. Еще добивание вторым темпом. Есть взятие ворот. Антон Матрёнин на ваших экранах. Повтор момента сейчас вы можете увидеть. И да, делает очередной шедевр. Матрёнин, казалось бы, уже, ну как правильно сказать-то, да? И летел уже на всех парах. Наблюдал я, как и в мгновение там казалось, что и ноги оторвались у него ото льда, но все же до последнего держал он под контролем шайбу. В нужный момент перевел ее. И с этой атакой Альберт Шайхутдинов уже не справился. Снова после вбрасывания активизировались у нас игроки команды «Уралец». Пытаются всеми возможными методами, средствами отыграться. И мы наблюдаем с вами, как уже, казалось бы, половину второго периода сыгранную. И я бы сказал, что сейчас больше как-то под знаменем команды «Уралец» проходит именно вот это время, сыгранное во втором периоде. Посмотрите, какая высокая интенсивность вбрасывания, тут же бросок. И вот Шайхутдинов, несмотря на то, что ранее очень сильно выручал свою команду, и сейчас буквально на тоненького заходит шайба где-то между ног Альберту, но благо для распределительных сетей после рикошета она смещается на правый фланг. А правую руку от Альберта слегка можно перевести дух. И
Да, закончу мысль. Вот очень большая нагрузка сейчас на Шайхутдинова. Здесь, конечно, не позавидуешь ему в этом плане. Илгильдин, Аглям чисто входит в зону. Опередил Чернова. Схлестнулся с Хаматхановым. Тут же за воротами передача на пятаке. Кто здесь? Из партнеров мы никого не наблюдаем. Покинула шайба зону команды распределительных тепловых сетей. Вынуждены последние откатиться. Жиганенко на ваших экранах будет бросать из-под защитников. Нет, пытается обыграть до последнего. Сближается с Шайхутдиновым. Где шайба? Зафиксирована вратарем команды распределительных тепловых сетей. Пользователь с ником Эдичка76 присылает нам в чат сообщение. РТС вперед, не расслабляемся. Такие пожелания отправляет он своей команде. Мини-голов от уральца на точке вбрасывания. Здесь, да, не сказал бы я, конечно, что расслабились тепловые сети, ну и как-то вот так слегка вот эта повышенная активность уральца, она на фоне общей игры говорит нам о том, что да, темп, конечно, у сетей слегка так подубавился. Илгильдин, Аглям можно бросать, не точно получается. Этот щелчок, проходит шайба выше, но тут же пытается еще что-то предпринять в этой ситуации игроки уральца и уже Альберт Газизов. После передачи Агляма и Илгильдина пытался потревожить покой Шайхутдинова. Снова Джиганенко на точке вбрасывания. Матрёнин, пас направо, бросок выше, Шайхутдинов фиксирует. Заряжал сейчас, или разряжал, можно сказать, свою пушку Григорий Долбань. Но вот несмотря на то, что шайба где-то выше девятки, наверное, правее направлялась по траектории полета, здесь все равно Шайхутдинов принял решение о том, что нужно игровой снаряд зафиксировать, потому как на отскоке от борта либо стекла может она какую-то невыгодную для него позицию по-прежнему прийти. Снова уралец поддавливает своего соперника. На мгновение большая концентрация народа была перед Шайхутдиновым. И в такой ситуации, конечно, очень сложно контролировать игровой процесс. И сейчас мы видим, что Альберт даже на мгновение потерял свою клюшку. Пытается как-то зафиксировать, но вот не дают пока сделать это ему соперники. Долбань 1 на 1 в честном поединке Сафонова выигрывает шайбу. Передача на Джиганенко, тот в средней зоне уже не торопясь пересекает синюю линию, заходит в зону соперника, классный дриблинг, бросок Шайхутдинов, браво, но вторым темпом добивание от Камиля Ахунова и шайба в ворота. Это, дорогие друзья, 4-3. И браво, хотелось бы сказать, команде Уралец. Их активность как-то вот сейчас прям есть, так скажем, у этого коллектива стремление. Видно их напор для того, чтобы отыграться, как-то привести счет, как минимум, в равный состав. И вот, на удивление, несмотря на 3 заброшенные шайбы региональных распределительных, прошу прощения, распределительных тепловых сетей, у нас на фоне этих 3 заброшенных шайб сейчас они противопоставить уральцам ничего не могут, по крайней мере, по ходу прошедшего времени. Иванов разыгрывает из-за ворот. Сейчас шайба у нас Дмитрий Максимов на хорошей скорости. Заходит в зону Дмитрий, но тут же сталкивается с препятствием. Уже контр-атака Фролов. Скидка была на Иванова, но на Чернова, прошу прощения. И как-то здесь у РТС не получилось разыграть в этой ситуации. Также Эдичка нам пишет: наш воротчик стена. Ну да. Отдельно хотелось бы отметить игру Альберта Шайхутдинова.
Вот, наверное, стена здесь, со слов пользователя вышеупомянутого, очень такое выражение подходящее буквально для этой ситуации. Вакитов не справляется в средней зоне. Елгильдин, с кем можно разыграть? Нет, из-под защитника, из-под Хамадханова бросал. Не самый мощный, конечно, бросок. Мы знаем, что Аглям может и посильнее зарядить, но что есть, то есть. Долбань на правом фланге. Вдоль бортика. Передача проходит. Так вот нежно как-то уже на Шайхутдинова сейчас пришла шайба. Конечно, может быть, и можно было зафиксировать ее, не давая развитию дальнейших событий. Хамадханов. Можно бросать с этой позиции. Хасанов отражает. Второй темп атаки. И есть шайба у воротах. Подтверждает взятие ворот. Арбитр. И счет становится 5-3. Браво! Команда РТС. Она сейчас срывает свой приз зрительских симпатий. Вы, наверное, сами можете слышать, как у нас активизировались сейчас болельщики. Поддержали они свой клуб. Распределительные тепловые сети увеличивают разрыв от своих соперников. И снова разница у нас в 2 шайбы. Счет 5-3. Звучит сирена. Второй перерыв окончен. Очень он был интересный. Буквально отдохнем минутку и вернемся совсем скоро. Парни, нужна первая чистая победа. Я с вами, пишет Эдичка, 76-й. Ну а мы продолжаем двигаться дальше. 5-3. Чистая победа. Что это, интересно, подразумевается? То есть чистая победа это как? В вашем понимании, потому что здесь на 0 сыграть уже ясно не получится. Уралец у нас забросили 3 шайбы. И более того, они продолжают поддавливать своего соперника. И вопрос, интересно, чисто это как? Плюс 10, плюс 5 или вот что в вашем понимании чисто? Потому что я предполагал чисто, когда, возможно, совсем, да, уходит у нас вратарь с сухарем. Ой, и опасно здесь уже возле ворот Альберта Шайхутдинова. По-прежнему продолжает поддавливать уралец. Да, и интересно лично мне будет понаблюдать за тем, как сложится у нас период третий. Если мы с вами отчетливо видели, что в первом периоде вот за короткий промежуток РТС забросили эти 3 шайбы, и в целом период как бы казался бы под эгидой распределительных тепловых сетей. Да. Второй период, естественно, здесь у нас ситуация в обратном порядке. Команда Уралец была более активна. Показывали они очень плотную активную игру. Отдельный
хотелось бы отметить голкипера Альберта Шейхутдинова, команды распределительных тепловых сетей. Показывал нам классные сейвы, отличную игру. Я уверен, будет очень много подборки лучших хайлайтов с ним. И в целом мы с вами еще понаблюдаем не один раз за этими моментами. Но и в конце года немножко прервусь. Здесь у нас Джиганенко прошел по правому флангу, на центр пытался. На центре пытался кого-то из партнеров найти в зоне пятака, но вот опять же, наверное, благо для Шейхутдинова там никого и не было. И вот помимо вот этих хайлайтов, так скажем, обзоров моментов игр, да, то по итогам уже игрового сезона однозначно в Башкирской хоккейной лиге будет такая собрана некая подборка уже не по играм, а в целом лучших хайлайтов. Я уверен, можно будет нарезать из десяток лучших заброшенных шайб, из десяток сейвов. И почему бы и один из них вот, сегодняшней игры в исполнении Альберта Шейхутдинова не попал в эту подборку. Вполне возможно, я уверен. Орлов бросал неплохо, но как-то по центру очень предсказуемо для Хасанова было. Траектория полета, Матрёнин блестящий здесь на полном ходу. Зарядил. Шейхутдинов шайбу зафиксировал, но тут же Матрёнин подъехал и посмотрел, а все-таки не пересекла ли шайба синюю линию. Но вопрос не возникло, значит, предполагаем, что нет. Счет на табло 5-3, буквально 2 шайбы. По такой интенсивности игры, я бы сказал, можно это в течение минуты. Ситуация может перевернуться в ту или иную сторону. В теории нам тепловые сети показывали они, что могут за короткое время большое количество шайб забросить. При таком раскладе они могут поравняться с уральцем и там уже как повезет дальше. Ну, уралец может поравняться с распределительными тепловыми сетями, также ввиду своей активности, которую показывал нам во втором периоде. Выход 1 на 1 буквально здесь в исполнении Агляма Юлгильдина, и все делает он максимально на опыте, обыгрывает Альберта Шейхутдинова, немножко выждал паузу, тут же потом хлесткий бросок, который Альберт Шейхутдинов-то и не ожидал вовсе. Да, Айдар Халилов вот здесь пишет: в основное время выиграть. Да, теперь я понял, чистая победа, что имеет в виду у нас пользователь Федечка. Теперь все ясно и понятно, выиграть в основное время. Посмотрим, как будет складываться ситуация. Юлгильдин пока празднует свою заброшенную шайбу, ну а мы продолжаем играть далее. Ахунов на Матрёнин вступает в борьбу, сразу обыграл одного, тут же поборолся с другим. И недолго думаю, смотрите, как сегодня, наблюдая за настроем Антона Матрёнина, капитана команды «Уралец», и вот знаете, если в прошлом матче, конечно, коллектив уступил у «Уральца», то вот сегодня лично у Матрёнина настрой очень боевой, все его действия максимально скоординированы. Действует он, ну, если не на максимум, то приближенный, наверное, к этому состоянию. В целом проходит его игра, максимально сконцентрирован и демонстрирует нам блестящий хоккей. Отсюда настрой Кэпа, он капитана, я уверен, передает всей команде, и также его коллеги по цеху, виды одноклубников, наблюдая за тем, как играет Матрёнин, стараются поддерживать именно похожий темп примерно. Так, снова Юлгильдин у нас, да, с Шейхутдиновым встретились на небольшом
расстоянии, но благо для последнего в этот раз Аглям ничего не смог предпринять. Ну как ничего не смог предпринять? Наверное, нет, неправильно я выразился. Был бросок, создан, так скажем, голевой момент, и слово ничего не смог предпринять, наверное, было лишнее. Здесь Орлов, можно бросать или сделать передачу на Чернова. Специально выдержал тот паузу, дожидаясь паса, но как-то дело так до этого не дошло. Чернов сам же остался на пятаке. Тут как-то не совсем разобрались половые сети между собой партнеры. Не помешали, конечно, защитники. Внесли небольшую корректировку. Снова Матрёнин. Джиганенко как борется, посмотрите, сразу с двумя вступает в борьбу и не оставляет никаких шансов. Сместился поближе к воротам, бросок, шайба уже на правом фланге. Ахунов Джиганенко принять не смог и также на синей линии не смог зафиксировать эту шайбу Григорий Долгин. Длинный пас вдоль бортика на Джиганенко, но почему-то Илья как-то не стал принимать на себя игровой снаряд, возможно, немножко отвлекся и не видел, как партнер делал ему передачу. Очередная остановка, будет вбрасывание, ждем мы рефери, пока ведет он шайбу в игру, а тем временем время-то идет, сыграно 8,5 минут, уже чуть более половины третьего периода, и несмотря на то, что очень мало осталось времени, пока в этой игре, я бы сказал, ничего не ясно. Минигулов неплохо действует в зоне своего соперника, тут же сыграли вдвоем с Филатенковым, Филатенков уже вторым темпом атаки на Минигулова, Хасанов не дремлет. Отражает шайбу Филатенко по левому флангу, накатывается. Парни, держим строй, булиты нам не нужны. Распределительные тепловые сети вперед. Посылают сообщение. Такое нам в чатик. 17 человек на трансляции, не очень, конечно, много, но также присутствуют зрители в стенах Уфа-арены. Ой, на какой позиции сейчас Острый находился? У нас Аглям Юлгильзен и дважды пытался поразить ворота Альберта Шихудинова. Опять отдадим ему должное, действует он максимально на опыте, не позволяет даже таким мастеровитым игрокам, как Аглям Юлгильзен, произвести бросок, постоянно контролирует ситуацию. Вот опять с точки вбрасывания направлялась шайба в створах ворота Альберта, но как-то вот по своему пути столкнулся она с препятствиями в виде коньков, хоккеистов, и уже, конечно, такой скорости и силы этот игровой снаряд не имел. Матрёнин опередил двоих, выходит практически 1 на 1, и здесь защитник-то как у распределительных тепловых сетей. Роман Ханатханов принял такое интересное положение. Думал, что Антон Матрёнин будет сейчас бросать, но нет, на опыте выждал капитан команды уральца паузу, да, подъехал поближе, но вот как-то с броском не заладилось. Добан на центр, тут же Матрёнин, подключается мощный бросок. Будет ли добивание? Будет! После подправления шайбы принимает поздравления Алексей Косарев. Номер 97. И, дорогие друзья, как я говорил, ничего не ясно окончательно в этой встрече, потому как счет у нас становится равный. 5-5 на табло. Напомню, по регламенту у нас будет, если
в игровое время основное не определяется победитель, то мы с вами переходим к серии бросков. И вот здесь уже будет фактически лотерея. Орлов! Не смог обыграть Григория Долбань. Тут же контратака. Джиганенко на месте. Шайхутдинов отражает шайбу. Матрёне бросает не точно. Джиганенко на левом фланге. На синей линии Долбань в теории можно разыграть через защитников, но нет, длинный пас на Матрёнина. Снова Джиганенко заходит слева. Елгильдин. Бросок не точно. Выйдет ли? 1-1 Филатенков. Нет. Пока сделать это не получается. Джиганенко. Дальний бросок от синей. Браво, Шайхутдинов фиксирует. 4 минуты остается играть до окончания третьего периода. Напомню, последние 2 минуты у нас будет идти время чистое. И, возможно, здесь как-то что-то сложится. Ну, давайте скажем по-честному. Я уверен, что сейчас для коллектива команды Уралец и, конечно же, тепловых сетей каждая шайба будет на вес золота, потому как это шайба может быть решающая в этой встрече. Отсюда и интрига у нас будет сохраняться до последних минут теоретически. Елгильдин может расправиться с двумя, но нет, где-то на синей линии спотыкается. О, как сейчас Сергей Иванов просто ворвался туда в защиту распределительных тепловых сетей. Конечно, хотел он пройти дальше. Елгильдин можно бросать с этого положения. Шайхутдинов отражает. Перехватывает темные. Снова шайба уже у уральцев. Джиганенко в средней зоне. Обыграл двоих. Бросок из-под защитника не получился. Перехватывает распределительные тепловые сети. Ну и на синей линии, как мы уже наблюдали ранее в первом периоде, вот на таких ошибках как раз-таки в выходе из своей зоны команда Уралец подлавливал его соперник. Тепловые сети. 2 шайбы точно на моей памяти, и, возможно, третья тоже была заброшена именно в такой манере. Сейчас все внимание на Романа Хаматханова. Он за воротами, и уже 4 игрока уральца плотно опекает его, не позволяя что-либо сделать на левом фланге. Да, непонятно было сейчас, конечно, на кого Илья Джиганенко у нас сделал передачу. Я вижу, да, что Ахунов находился тоже вдоль синей линии, но как-то вот разобраться там между собой не смогли они. Пошло у нас чистое время. Матрёнин шайбой. Наброс на ворота не проходит. Или передача была это на Ахунова. Не совсем понятно. Продолжаем двигаться дальше. Минигулов на центр. Кто здесь? Снова Минигулов. Сам себе буквально отдает пас, бросок, шайба, ловушки Алмаза Хасанова. Ну и вот это последнее сообщение в нашем чате. Парни, держим строй, булиты нам не нужны. Наверное, очень сейчас становится уместно за 1,5 минуты до окончания. И Уралец берет у нас 30-секундный тайм-аут. Давайте прервемся и мы.
Время тайм-аута завершилось. Предполагаю, что дали возможность отдохнуть сейчас коллективам перед важным таким марш-броском за 1,5 минуты до окончания матча. По крайней мере, основного его времени. Счет между коллективами равный. И все внимание на лед, уважаемые болельщики. Матрёнин пересекает синие линии, тут же сталкивается с препятствиями в виде игроков распределительных тепловых сетей, которые не позволяют ему пройти поближе к Альберту Ахунову. Наблюдаем за очередной атакой уральца. Снова Матрёнин. Бросок слева, подставляет клюшку Шайхутдинов. Шайбу уже на правом фланге. Джиганенко, можно набрасывать. Капитан команды «Уралец», конечно, шайбу-то там в зоне пятака клюшкой, так скажем, принял, да, на себя, но вот не совсем предсказуем был там отскок. А у нас тем временем на входе в зону поторопились слегка игроки команды «Уралец». Вошли коллеги туда раньше, чем игрок, владеющий шайбой. И переносимся на точку вбрасывания в районе синей линии распределительных тепловых сетей. Да, сбрасывание сразу белые берут под свой контроль ситуацию, и классно действует здесь Дмитрий Максимов. Зашел с бросочком. В средней зоне уже шайба Максимова оставили без игрового снаряда. Клюшку буквально отобрали здесь, можно сказать, у Дмитрия. Возмущен он был этим моментом, но здесь Юлгильдин у нас уже по правому флангу заходит на вираж, поближе к Шайхутдинову. Перевод шайбы на левый фланг, но уралец пока здесь ничего не может сделать. 7 секунд буквально. Возможно пересечь синюю линию. Тут же нужно сразу бросать Джиганенко, но не точно. И переходим к серии бросков, уважаемые болельщики, после небольшого перерыва. Наблюдая за нашей трансляцией, в том числе и Илья Рассказов, если я правильно понимаю, если это не полный тезка Ильи, то это у нас голкипер команды УФСИН. И вот наблюдая за заявкой сегодняшней, по-моему, я его там не увидел. Но пока прервемся. Юлгильдин, Аглям на ваших экранах, наблюдаем за броском. Есть! Взятие ворот от Агляма Юлгильдина. 41 максимально действует на опыте и обыгрывает Альберта Шайхутдинова. Наблюдаем за ответным броском распределительных тепловых сетей. Есть ответка. Так, капитан уральцев в деле Антон Матрёнин на ваших экранах не получается. Да, все верно. 2 игры сегодня у нас, поэтому УФСИН
да, насколько я понимаю, не играет. У нас БСК БГК. Следующая игра должна состояться. Поэтому отсюда Илья Рассказов наблюдает за нашей трансляцией. Ну а мы пока наблюдаем за броском РТС. Тоже не получаются ответные действия в исполнении Чернова. Так вот, все хочу я сказать, это прекрасное сообщение Ильи Рассказова. Лучшая лига республики, пишет он. Отдельная благодарность видеооператорам и комментатору. Спасибо и вам, Илья, за такие прекрасные теплые слова. Вот. Успехов вам в играх, чтобы все получалось, задуманное. Ну а пока наблюдаем за броском уральцев. Ого, здесь и корпусом, и по-всякому влево-вправо пытался тянуть. Как-то обыграть Альберта Шайхутдинова Илья Джиганенко, но не вышло в этот раз. Пока у нас счет по броскам 1-1, ну и напомним, что начинали первые КК «Уралец», а сейчас на ваших экранах распределительные тепловые сети испытывают свою возможность, но тоже ничего не получается предпринять у Альберта Минигулова. Счет по броскам 1-1. Виталий Филатенков, капитан команды тепловых сетей на ваших экранах. Ой-ой-ой, досадно срывается шайба с клюшки. И, конечно, это однозначно не то, что задумал Альберт Минигулов. Видать, слегка так, ну как правильно сказать, перестарался, наверное, да, Виталий Филатенков. Но сейчас все на самом деле в руках Ильи Джиганенко. Смотрим. Есть! Взятие ворот, обыгрывает он Альберта Шайхутдинова. И это победа команды «Уралец». В основное время победитель у нас не определился. Но после серии бросков все-таки в результате одерживает победу в этой встрече коллектив команды «Уралец». Мы поздравляем их с победой, ну и также распределительные тепловые сети. Ни в коем случае не унывать, все ваша победа еще впереди. Для вас прокомментировал эту встречу Андрей Зотов. Уважаемые болельщики, начнем подготовку к следующему матчу. Ну а с вами до новых встреч. Ни в коем случае не переключаемся. Нас ждет следующий увлекательный матч буквально через короткое время.
Go.